Ну, привет, друзья! Сегодня у нас такая задача. Ждем нового моего помощника. Коляску, так сказать. Трон, можно по-другому сказать. Трон. Сидим он за столом, пьем чай пока. Он дядя Ваня пьет чай с кренделями. Помощник для разгрузки. Маша картошку чистит. Мой чай. Конфеты там. И ждем коляску. Коляска едет где-то. Но далеко, наверное, еще. Подождем. Все ждем коляску. Вон Бориска. Вон Барсик. Не знаю, как там в темноте видно или нет. Все ждут. Дети нормально все. Только я уже начал куда-то. Надо чуть-чуть на эту сторону. Так, что там? А, еще можно. Говорю, скользко. Скользит. Аккуратно вот так вот пусть скользит. Разделила была пленку снять. Хорош. Ну, сейчас зайдет уже долгожданная наша. Звук слышен за дверью. Ребята. Вот. Здравствуйте. Здорово. А сейчас Миляне потолкались. Что сказал? Скользит. Пленку надо было снять. Понимаете? Ну-ка. Так, толкайте. Дверь закрыли, ушли все. Вот такая помощница у меня. Че, стол? Стол? Это стол, да. Столик. Ну что, друзья, вот и пришла коляска, пришел, как подсказать, помощник мой новый. Так слегка вот сейчас покажу, просто, а поподробнее будет потом. Вот такая коляска с электрорегулировками подножек, называется Forest Vermeer. Вот такая коляска, это на картинке. Вот так выглядит название коляски. Вот немножко
покажу. Есть габаритные огни, электрорегулировка сиденья, наклона. Сегодня просто вот видео такое, как мой помощник заехал домой. И общий такой обзор. Такие колеса. Это все у меня еще в упаковке. Аккумуляторы еще не смотрел, какие там стоят. Багажника нету. Но мне обещали поясничный валик, почему-то не поставили вот этот поясничный валик. Надо будет спросить. А теперь, ребята, уже включусь уже на самой коляске, когда это все распакую. Беру и включусь там, покажу пару движений. Ну вот, друзья, первый испытатель дядя Ваня. Ноги вытянул, значит. Вот. Спинку откинул. И лежит. Вот такая коляска у меня получается. Лежит. Довольный, нет? Да. Покажи лицо. Вот такая коляска. Вот так я теперь могу отдыхать, чтобы ноги не затекали. Нормально? Ну-ка, рычаг вперед сделай. Все, хватит, не ломай коляску мою. Как тебе сидится? Нормально. Нормально. Ой, блин, не могу. А теперь немножко покажу про маневры, значит. Она чуть-чуть побольше, чем старая X-Power. Зеркало сейчас я прижму к себе, чтобы никуда не стукнуться. Ну а так, в принципе, коляска не очень-то, ну, в доме можно. Вот, например, вот такая, вот на такой площади разворачиваюсь легко. И сейчас попробую, друзья мои, еще развернуться на прихожей. Там очень узко у меня, я попробую. Нормально разворачиваюсь. Вот такая маленькая у меня прихожая. Но разворачиваюсь нормально. Будем привыкать. Непривычно сначала, ребята. Непривычно, честно скажу. Непривычно. Непривычно. Пятая точка чувствует не родное что-то. Не родное что-то, но будем привыкать. Будем обживаться на этой. На новом троне будем обживаться. Все. Ну вот, дорогие друзья мои, порадуйтесь за меня. Ну, как порадоваться? То, что я мог получить такую коляску. Она очень дорогая. Она стоит где-то в районе 600 чем тысяч. Со всеми прибамбасами. Начнем вот. Зеркало, электроосвещение, подголовник, столик. Что для меня очень важно. Я очень много пишу. И этот столик мне очень нужен был. Документы, как говорится, уже вот я уже показывал, получал, принял, расписался. Вот. У этой коляски есть электрорегулировка подножек, электрорегулировка спинки,
очень удобно. Можно спинку, например, наклонять с пульта. Можно немножко полежать, вытянуть ноги. Но ноги пока вытягивать, как бы мне нужно... У меня ноги длинные, получается. Ноги длинные, и надо настраивать под себя эту коляску немножко. Довести, так сказать, до... чтобы максимум мне комфортно сидеть. Потому что я иногда целыми днями сижу на коляске. Вот. Это такой краткий обзор у меня будет. Сегодняшний. Как вот эта коляска ко мне пришла. Как получить такую, может кому-то будет интересовать. Да, и интересует очень многих по вопросам там в Одноклассниках, в ВКонтакте, там, в Фейсбуке, там пишут мне, спрашивают, как же можно получить такую коляску. Об этом будет отдельное видео, ребята, насчет индивидуальной программы реабилитации. Что и как нужно записать правильно и положено или нет государством, потому что очень много законов, которые есть, но они не работают. И как включить этот механизм, чтобы эти законы заработали. Вот. И подробно еще буду снимать такое видео, подробно, со всеми электрорегулировками уже, когда настрою под себя эту коляску, отдельно сниму такое хорошее видео. Ну, как ноги вытягиваются, как спинка регулируется. Уже надо под себя сначала пристроить, и вот только тогда. На первый взгляд тут, скажу, стоят 80-ки аккумуляторы, 80 ампер час, и скорость 10 км в час у коляски. Ну, в принципе, я эту коляску буду использовать дома вместо X-Power. Прежняя коляска моя, старенькая X-Power, старушка так называемая уже. Вместо нее буду использовать коляску вот эту, новую. Как она будет себя вести, вы узнаете в следующих видео. Ну а теперь все. Быть может, это видео интересно для людей с более таких с наклоном, с ограниченными возможностями. Кто на коляске, кому предстоит еще. Есть такие заболевания, которые прогрессируют, и они думают, что вот, наперед думают. Потому что я в свое время тоже думал об этом. Потому что болезнь прогрессировала, и я все-таки заранее обдумывал это дело, потому что уже я был готов, так сказать, к этому. А те, которые просто мои зрители, смотрят мои прогулки, мою рыбалку летнюю, в основном зимнюю не получается ездить, просто порадуйтесь за меня, друзья. Потому что у меня появился вот такой помощник дома. На деньги купить это нереально. Вот. А там сбор объявлять, очень много негатива. Я на аккумулятор собрал, мне до сих пор на сердце неприятно, что мне писали, там в Одноклассниках писали, и ВКонтакте писали. Я понимаю, или не понимаю этих людей, которые, ну вот, как-то так, слов нет, короче. Ладно, всем спасибо, до новых видео, друзья мои.